Все. Так, всем здравствуйте. Перед нами Fiat, ой, не Fiat, извиняюсь, Kia Picanto 2012 года. К нам клиент обратился, у него стук в рулевом механизме. Значит, смотрите, мы опускаем полностью вал, не отсоединяя его, как многие говорят. И вот здесь вот находится насос электрический. Вот эти два болта откручиваем рожковым ключом на сколько там было? 12? 13, да, 12. И снимаем насос. И там будет гайка. Эту гайку затягиваем и ставим назад насос. И весь стук мы устраняем. Если что, обращайтесь за видео. Счастливо всем.